А я сварила вкусный компот из яблок свежих. И плюс еще была компотная смесь. Там был и крыжовник, и сливы, и еще что-то было. И добавила замороженную черноплодную рябину. Можно его уже выключать. А на обед греются макароны с фаршем и с морковкой. Вчера готовила, сегодня доедаем. А смотрите, какая у нас сегодня погода солнечная, классная. Да, Женёч? Мы доехали снова за курочками, за бройлерами, домашние. Вот нам получили, смотрите, одна вышла почти 2 килограмма, другая 2,250. И по деньгам у нас получилось 1240 и 1070, 2300, да? Курочки классные. Мы прошлую попробовали. Помоги, Женёч. Прошлую попробовали, очень хорошая. Вот, смотрите, она на магазинную совсем не похожа, конечно. И в этот раз еще яичек взяли. Да, скажете, не яички, а яйца. Да, не знаю, почему так говорят. Какая разница? Яйца по 150 рублей десяток. Попробуем. Ну, мы яйца, я не помню, мы брали у них, Жень? Давно мы как-то брали. Хорошие были. Ну, и в этот раз решили тоже взять. 150 рублей. Они, в принципе, в магазине также стоят. Мы вот вчера брали, по-моему, за 140 магазинные. За 140 мы брали магазины. Да. Ну, а эти 150, какая разница? А по размеру они такие же, как и мы взяли. Так что домашние в любом случае получше будет, тем более, что проверенные. Просвечивает. Заехали в Окей за водичкой. А, нет, это простая. А я лимон думала. А, грейпфрут есть. Вот, его мы и возьмем. Все, больше ничего не берем. Деньги закончились, денег больше нету. Солнышко уже прям припекает. Хорошо так. Хотя на улице -5. Машина грязная. Машина, говорю, грязная, Жень. Китайцев он везет, торопится, так летит. Мы 80 едем, а он, наверное, 100 всю гонит. Они у него все трясутся по дороге. Все вот так вот прыгают. Ну там сзади еще один второй. Такой же? Да, тоже по левому классе. А, вон он, да. Вон он тоже несется. Слушайте, они вдвоем так несутся. Ужас. Поднимаемся к Жениным родителям. Идем на обед. Нас пригласили на обед. Женька тащит носки с собой. Ботинки я зачем-то его тащу. Говорит, съезжаю, все. Собрал свои манатки. Цветочки здесь выживают на подоконнике. Бедные. Какая скатерть красивая. Салатики. Помидорки соленые или маринованные. А это Женина мама сама перекрашивает. Шкафы были вот такие, а станут вот такие белые. Здорово получается, прям классно. Совсем другой вид, как новые. Эй, кошка! Кошка! Ну и что ты тут на батарее лег? Отдыхаешь? Праздники закончились. Ждем свою очередь. Мойку? Ну да, Женька. Да Хочет, можно. Ну да, прям она совсем вся у нас на солнышке, видите, вообще. Очередь подошла, здесь так скользко вокруг. Ужас какой-то. Сейчас оплатим и по-быстренькому, недолго. Ты будешь с пеной? Да, наверное, чуть-чуть с пеной. Немножко с пеной и водой обмыть, все.
Готово. Красотка чистенькая теперь стала. Да. Блестит. Постоим здесь немножко на солнышке. Пусть чуть обсохнет. Такие испарения идут. Мы пообедали. Будем сейчас разделывать нашу вчерашнюю курочку. Да уберем, заморозим ее. Вон она, смотрите, какая хорошенькая. Я с разделкой, если честно, не дружу, поэтому занимается у нас таким делом Евгений Евгеньевич. А вот эта часть у нас на суп пойдет, на бульон. Крылья нужны? Да, крылышки нужны, можно их тоже вот сюда положить, к голени и к бедру. Приступаем ко второй. Вот она, видите, какая замечательная. Бульон прям наваристый. Жареная тоже очень-очень вкусная. Хотя бы присутствует вкус курицы, давно забытый, который из магазинов, конечно, вообще никакой. Все по пакетикам порционно все разложено. Что-то на жарку, что-то на супчик. Здесь филе грудки отдельно. Ну и все, в принципе. И сюда положили еще субпродукты. Кстати, вот и новая доска в деле побывала, которую мы в Метро покупали. Хорошая, классная. Прям довольны, что ее приобрели. В морозилке местечко освободила как раз под курицу. Конечно, мне не очень нравится, что здесь и овощи. И здесь еще мне лоток с ягодами. Потом переберу, как-нибудь поудобнее сделаю. Что у меня сегодня в сковороде на обед? А все просто. Обжарила курочку, обжарила морковку, добавила томатной пасты, тоже все обжарила. Потом добавила картошки. Масло, кстати, израсходовала в ноль, вообще не осталось, больше хорошо хватило. Приправку я добавляла вот такую для курицы и индейки. Наверное, сюда добавлю еще сладкого перца, если он у меня есть. Да, паприка сладкая есть. Добавлю сюда и залью кипяченой водичкой. Все, протушу немножко. И будет вкусное блюдо. А за окном сегодня опять светит солнце ярко. Цветочки мои растут на подоконнике. Он как распушился. Паприку я уже добавила. Еще немного добавила вот этой приправы. Чуть подсолила и заливаю водой. Накрываю крышкой. Уменьшаю огонь, если так можно сказать, для индукции. Вот так поставим на 4. Хотя нет, сначала пусть на 5. Сейчас подогреется все это. И поставлю поменьше. И нужно теперь вот это все помыть. А вы помните, я его совсем обрезала. Все стволы, все ветки. Он у меня совсем голышок был. Вот такие 2 столбика только. И смотрите, как разрастаются листочки уже. А вот этот, я не помню, как он называется у меня, но почему-то после покупки в магазинах, вот много раз я такие покупала, они больше не цветут. Вот лично у меня. Это календула или как? Я что-то не помню совсем название. Ну, короче говоря, кто узнает по листикам, тот узнает. Не цветет, никак не могу его вывести в цвет. У него цветочки такие красивые просто. А этому у меня уже... Ой, его надо от пыли протереть. Он у меня что-то здесь запылился. Ему уже много у меня лет. Ну, года 4 точно. Даже больше, наверное. Я помню, еще кот был жив. Он его подъедал иногда. Потом я его спрятала. Вот. Да, надо его протереть срочно. И тоже я его обрезала, вот этот ствол, видите? А отсюда потом пошел новый росточек. И вот он как вымахал. Как всегда, остатки томатной пасты я замораживаю, чтобы она не испортилась. В холодильнике у меня постоянно в баночках все покрывалось плесенью. Готово. Приехали к моей маме. Разбираем здесь стеллажик, освобождаем место. А то мы здесь напривозили наших коробок, когда занимались одеждой детской. Надо теперь немножко хотя бы у мамы освободить пространство, всю комнату занимают. Не нужна никому детская одежда. Хотим вот сюда, в этот проемчик, все аккуратно сложится. Они двигаются? А зачем?
А вот еще провода. А здесь за коробками спрятан такой шикарный камин электрический. Уберем, я вам покажу. А это Женька здесь шумит скотчем. Переодеваемся, а то жарко. Ой, я тут уже протиснулась немножко. Смотрите, какая шикарная мадам. И еще одна. А какой ангелочек прекрасный. На винограде он лежит или что? Надо единственное от пыли протереть, потому что здесь даже вот доступа не было к камину. Подойти невозможно было. Какая красивая. Мне кажется, вот это, по-моему, я маме дарила на день рождения, что ли. Очень красивая. Вот он, открылся вид на камин. Как тебе? Классный? Давайте-ка мы его включим. Вместе посмотрим. Оп. Вот здесь дрова прям как настоящие. И вот эту кнопочку. Оп. Ну-ка. Женечка, выключи свет. Кайф. Ох, сразу так уютно, да, стало? А он еще и как обогреватель идет. Да, он еще может работать как обогреватель. Смотрите, какой. В свое время мы с мамой его покупали в магазине. Был у нас магазин Уютера назывался. За 30 с чем-то тысяч его брали. Мама, а сколько это лет назад было? Покупали его? Ой, Юль, давно. Ну сколько? Примерно. Плюс-минус. Ну, надо вспомнить, папа болел или нет? Нет, папа не болел еще. Не болел, да? М-м. Ну вот, мама говорит, лет 20 назад, да, мам? Я думаю, а там кто его знает? Ну, примерно плюс-минус год-два. Да, плюс-минус, да. Мгм. А вот этого ангелочка, это, по-моему, мой брат со своей супругой дарили маме. Мама сардельки сварила. Время уже часов 9, наверное, вечера. Приехали, вот пока было у нас свободного времечка немножко. Так мне вот эти шторы нравятся, занавесочки на кухне. И похожие полотенчики я маме дарила. А вот эту кружку я папе привозила из Диснейленда, когда ездила. Ее тоже тут немножко почистить надо. Стояла у мамы далеко где-то в шкафу. Папа не стала. И ей уже, естественно, никто не пользуется. Я ее привозила из Диснейленда, когда была во Франции. Вот такая суперская. Я ее прям там покупала. Ой, столько эмоций, столько впечатлений. Вот она, видите, продукт эксклюзивно для Диснейленда. Сделана в Таиланде. Суперская кружка. Очень классная. Такая память, конечно. Ох. А мы тут еще блинчиков в глобусе захватили сейчас с чайком-то. Ешь, тебе Красота. хлебушек нужен? Нет. Ну, я так подумала. А то у меня хлеб есть. Вон какие хорошенькие. Да. Все, едем домой. Добрались мы до дома. Давайте вам по-быстренькому покажу нашу небольшую покупочку. И пойдем уже спать. Время 12 час. Как-то мы сегодня подзадержались. Смотрите, вот этот чай мы покупаем всегда. Я его пью, берем его всегда по акции. 299 рублей, то ли 290, не помню, 100 пакетиков. Мне очень нравится здесь сочетание вкуса. Здесь и чабрец есть, и что еще, я не помню, здесь есть. Ну, в общем-то, он для меня очень вкусный. Сметанку маленькую, прям маленькую фасовку взяли, 15%. Так, с блинчиками. Дальше. Женя взял себе халву. Без халвы ему очень сложно живется. Этого не будет за 2 дня. Дальше. В глобусе были тесто для блинов. Готовое тесто для блинов. 119,99. Это потому что шоколадное. Взяли попробовать. К масленице
они еще и шоколадное тесто стали делать. Обычно у них простое и со шпинатом. Вот это стоит 99, по-моему, рублей. Ну, шоколадное чуть подороже. И здесь у нас кефир и еще один кефир. Это мы взяли по скидке по 55 рублей. Экомилк, ну, был 1%, больше процента там не было. И сейчас еще вам кое-что покажу. Смотрите, какие баночки. В фамилию забежали прям буквально на 10 минут в отдел. Я хотела посмотреть там плейсматы на стол, но что-то выбор был не богат. Но зато я увидела вот такие прекрасные баночки стеклянные с бамбуковыми крышками. И я их хочу использовать под рассыпной чай. Смотрите, какие они классные, клевенькие. Стоят они 299 за штучку. Мне показались они прям очень интересными. И с чаем они будут смотреться, я думаю, здорово. Осталось их помыть и насыпать в них чай. А чай в них пойдет из фикс прайса. Лесные ягоды мы берем и чабрец с мятой. У меня здесь прям целые запасы. Очень вкусный, очень чабрец мята. Лесные ягоды я купила, и мы его еще даже ни разу не пробовали. Ну вот и все, в принципе. Денег пока что нету, поэтому покупаем так, по мере необходимости. Чай заканчивается, кефир пусть будет. Ну, сладкое тоже, как без сладкого, Женьки, никак. А тесто для блинов, ну, что-то захотелось просто. Ну, часто мы берем вот готовое тесто уже для блинчиков. Проходит. Кстати, я не сказала, емкость у них идет на 500 мл, и крышечки идут с силиконовыми вставочками. Очень удобно, плотно закрываются. Так, покупочки я вам наши показала. И давайте заодно сразу покажу, что у нас, какие изменения произошли в санузле. Смотрите, мы полностью, Женя, залил пол наливным. Делали мы это в несколько этапов, потому что пока здесь стояла ванная, мы залили вот эту часть. Здесь все высохло. Мы переставили ванную сюда, соответственно, заливали вот этот кусок. И в самом конце, то есть сегодня Евгений Евгеньевич залил вот этот небольшой островок. Заливали другого цвета он, потому что мы заливали его другим наливным полом. Вот этот у нас закончился витонит. Этот тоже витонит, но немножко другой. Этим мы заливали на кухне и в комнате, и в коридоре. Вот. Так что это уже тоже проверенный, все хорошо. Так что пол осталось только отшлифовать, и он у нас готов под укладку плитки. Уровни мы здесь все проверили, все идеально, отлично. Мы очень довольны. А еще, я же совсем забыла. Здесь про вот эту коробочку. Сейчас дверцу закрою. Женина мама нас сегодня угостила очень-очень вкусными блинчиками собственного приготовления. Смотрите, какие красивые. Как вам? Здесь обычные сверху лежат, а они снизу с начинкой. Только, если честно, мы их еще не пробовали, и я пока не знаю, что там внутри. Ну что, у нас сегодня новый день, новое утро. Попытка номер 2 – повесить водонагреватель. Вот эти крюки, которые мы сюда приделали, нам они сюда не подходят. Они здесь так и останутся висеть, потому что демонтировать их невозможно, они вылетят, наверное, с куском. Вот, они неправильно, потому что мы не рассчитали, что здесь-то у нас будет короб из гипсокартона, и подлезть
подключить, и вообще все остальное, там и регулировка у водонагревателя снизу идет, это будет просто неудобно и невозможно. Очень низко. Поэтому эти крюки мы оставляем здесь. Возможно, для чего-нибудь и пригодятся. У нас получилась армированная стена. И сейчас Женя просверлит там, и все заново. Все заново. Главное здесь нам тоже не ошибиться, потому что это у нас уже, если честно, даже не вторая попытка, а третья. А где у нас были вторые? Вот здесь. А отсюда мы их выдрали. Почему? Потому что анкера какие-то не такие были. Короче Купили говоря, разные. не понравились нам. На те анкера не вешался водонагреватель. Да, широкие. Они были очень широкие, мы не проверили перед, установили их и, короче говоря, не смогли сюда повесить водонагреватель. Поэтому это наша третья попытка. Надеюсь, сегодня все получится. И анкера мы заказали, вот какие родные были в водонагревателе, шли первый раз, вот которые сейчас из стены торчат, такие же мы на Озоне и заказали. Вот они прям один в один. Ну а вообще, конечно, мы не очень-то и расстраиваемся. На всем набираемся опыта. Это ничего страшного. Все, что можно переделать, это все ерунда. Так что сейчас Женя лазером замерит, сделает четкую ровную линию. И все, будем сверлить. А я тем временем помыла вчерашние баночки. Высохнут и насыпем в них чай. А еще у меня здесь есть один неразобранный пакетик. Я даже не помню, что здесь у меня лежит. Это я в Фикс заходила. Уже, наверное, неделю назад. Салфетки. Вот. Сейчас я вытащу, посмотрю. Так, ну и здесь у нас, кроме салфеток, сифон, который приобретался вместе с душевым поддоном. Пока он лежит без дела, потому что душевой поддон мы еще, естественно, не устанавливали. Дальше на Валберес чисто случайно мне в рекомендациях попался такой небольшой кувшинчик. Он идет для промывания риса, ягод. Не знаю, насколько он удобный. Дальше органайзер. У меня один подобный есть, сейчас я вам покажу. Он используется у меня под пакетики со специями. Вот такой незамысловатый. Он сделан из фанеры. Значит, я его использую, как я уже сказала, под специи. А вот этот органайзер хочу, в принципе, тоже использовать под специи, ну, под специи, под всякую историю для выпечки. Вот такая прелесть с зайчиками, с кроликами. Собирается он очень легко и стоит он недорого. Смотрите, какой красивый. Порядка 200 рублей, даже нет 200. И в итоге вот такая инструкция по самой сборке. Ну, это очень просто. Вот, соберу его и буду использовать с удовольствием. Тот мне очень нравится. Ну все, поехали. Сверлится прям все моментально. Я вам в прошлом видео показывала. Ох, надеюсь, на этот раз все получится у нас с тобой. Ну как вам? Смотрите, лично мне очень нравится. Коллекция моих специй для выпечки пополнится. Нужно просто дойти до магазина. А так, этот органайзер меня вполне устраивает. Очень красивый и очень мне нравится, не знаю, как правильно вот это называется, резьба. Резьба нет, это даже не резьба по дереву. Надписи, когда вырезают рисуночки, да, смотрится это очень мило. А можно, кстати, эту подставочку и под чайные пакетики использовать. Очень, мне кажется, тоже будет удобно и довольно-таки много вместится. И, как я говорила, стоит она всего вот, ну, рублей 180, по-моему. Хорошенькая. Пока что мне пришлось ее впихнуть сюда. Нужно разобраться в этом шкафчике. А мы уже повесили крюки. Точнее, не мы, Евгений Евгеньевич, собственной персоны. И сейчас мы мчим в управляющую компанию, в офис управляющей. Нам нужно забрать там
паспорта, паспорт 1, что-то у меня сегодня на счетчик, который нам меняли на кухонный счетчик, короче говоря, на холодную, горячую? Горячую, вот, да, нам же горячую меняли. Вот. Ну, в принципе, а дальше у нас какие планы? Нам надо отвезти пару заказов на Валберес, распродаем, то, что там у нас уже почти ничего не осталось там. Вот. Ну, кое-что заказывают еще, хотя там уже ничего нету. И поедем к Жениным родителям просверлить под карниз, под потолочный отверстие. Ну и все. А дальше какие у нас планы? Дальше мы пока не знаем про наши планы. Но дом пока все равно это сохнет. Ну да, крюки ты имеешь в виду? Да, вот нагреватель это мы уже будем завтра вешать. Или послезавтра. Нет, послезавтра ты на работу. Ну, короче говоря, не суть. Вот. А там дальше по факту уже. Что придумаем, туда и поедем. А еще что самое классное, у нас теперь солнышко каждый день. Здорово, когда? Весна. Ну вот, конец февраля, солнце зато каждый день. Это радует. А снега у нас всю зиму не было практически. Ну вот мы и подъезжаем уже. Здесь ехать от нашего дома, ну, минут 10, наверное, если на машине. А на общественном транспорте сюда добираться очень долго. Получится где-то, ну, минут 40-50, если с пешим рассчитывать, да, потому что маршрутка сюда не ходит. Ну что, документы мы не забрали, их просто нету там. Не передал человек, который нам ставил счетчики. Едем в магазин, да, за пельмешками. Женёч взял, но не те. А те, говорит, нету. А ты вот взял... Вот они с мраморной говядиной. Сколько они? Они сейчас 500. А эти сколько по акции? 400. Эти 400. Тоже сибирская коллекция, только с говядиной. И сметанки надо взять какую-нибудь. Но вообще мы вот эту все время берем. Она здесь 114, а маленькой нету, да? Нам большая-то и не нужна. Ну, возьмем эту тогда. А до какого? До 16. Куда делать? Где дырки? Ну, вон дырки, вон, видишь? Надеваем очки. Слышишь, что у тебя здесь это какая-то плита, смотри, она насквозь. Нет, этим сверлил? вот этим. Тут, слышишь, она. Ты вот этим сверлил? Поэтому у меня ни хрена и не получилось. Ровно? Здесь да. Пельмешки тут варятся. Уже сварились, я думаю, выключать. Вон пельмеши накладывай. Я здесь не хозяйничаю. О, они, кстати, хорошие, как тему брали. Да. На внешний вид, да. Да сколько штук? Мне раз, два, три, четыре. Ну 10 точно, штучек 12-13. А что, все что ли сварили? Нет, мне кажется, это полпачки. 13. Раз, два, три, четыре, пять, 14, 28, 11, 100. Время у нас 5 час, садимся обедать. Приятного аппетита. Приятно. О, какая хорошая сметанка, да, густая. Или они загуститель добавляют, который мы видели в метро тогда. Помнишь, загуститель сметаны? Что там еще был загуститель чего? Сливок. Сливок. И Творог. сюда, наверное, тоже загуститель добавляют, да? Угу. Нормально считаю. Повесили, висит. Ура! Ура, ура, ура! Здесь у нас домашние моменты, не обращать внимания, шум машинки. Все висит, все хорошо. Надеюсь, когда он будет с водой, тоже все будет нормально. Пока просто примерили. Смотрите, хотела вам показать. Пересыпаю сейчас чай по баночкам, по моим новеньким. Как раз 100-граммовая банка, здесь 100 грамм чая, помещается целиком в 0,5 литра. Прям замечательно, я даже не ожидала. Супер. Класс. Оп. И все герметично закрывается.
Смотрите, здесь в чае прямо шиповник есть в этом. И листья земляники, брусники, лепестки розы. Я думаю, будет очень вкусный. Здесь еще можжевельник, яблоки. И что еще? Ну вот единственное, пищевой ароматизатор смородина, но он в самом конце в составе. А так прям состав замечательный. Чай, можжевельник, шиповник, боярышник, изюм, яблоки, брусничный земляничный лист, лепестки розы и вот ароматизатор. Аромат, конечно, обалденный. Женя собрал систему для водонагревателя, как оно будет у нас подключаться уже в готовом виде. Так, это пойдет на холодную воду. Вот так. Вот эта часть, да, она будет сюда накручиваться. Сюда тянется, понятно, сюда труба пойдет и в холодную воду вырезаться. А вот эту мы сможем часть снять, да, когда нам водонагреватель не нужен есть. будет. Здесь специально поставили американку, чтобы ее можно было скрутить. Кран перекрыли, отсоединили, Бойлер и водонагреватель можно будет Вот. снять. А вот этот кран для чего тогда Для получается? слива воды из бойлера. Когда вода не нужна, тут перекрыл, слил. Ну, его надо снять, например, воду открыл, под воду подкрутил и слил. Горячая. Или сюда вкрутишь. Тут пойдет труба. Вот эта система тоже с американкой. Раз воду перекрыл, надо друг бойлер снять. Оп, открутил. Ну, тут. И Ну, всё. параллельная такая Да. же система просто Да, получается. ну и там вырезаемся в холодную, в горячую воду. А давайте как раз сейчас мы и проверим вот это уникальное приспособление. Нужно варить гречку, сейчас ее здесь и промоем. Курочку поставила жариться. Остатки гречки надо докупить, кстати, убираем. Перемещаемся ближе к раковине, закрываем емкость. Несмотря на свой маленький размер, она довольно вместительная. Гречки, ну здесь стакана 1,5, если не 2, я думаю.